Всем привет, вы на канале Мужские увлечения. Сегодня у нас видео о том, как записать хорошее аудио на экшн-камеру в аквабоксе. Сразу, друзья, оговорюсь о том, что это не какие-то программы компьютерные, это не вытаскивание резинки с аквабокса. И данный способ подойдет, друзья, не всем. Я сейчас озвучу некоторые моменты по данному типу записи аудио. Вы оцените сами для себя, можете вы это сделать, нужно ли вам это делать и есть ли у вас такая техническая возможность. Вот. Почему нужен звук, друзья? Ну, я вот лично не люблю смотреть, не очень люблю смотреть видео, пускай они и красивые, и хорошие, там, может, какие-то рыбалки успешные, но когда не слышно автора, когда не понимаешь, о чем он говорит, когда вот вместо того, чтобы смотреть то, что на видео, ты напрягаешь там уши, там как-то пытаешься это все усилить, чтобы понять человека, следить за ходом мысли его, может он чем-то важным делится в этот момент, но ты не слышишь этого. Итак, первый критерий, друзья, вы должны определить для себя первый момент. То есть, зачем нужен аквабокс? Он нужен для съемки, скажем, под водой, защиты камеры под дождем, там, в каких-то экстремальных условиях. Если вы не снимаете видео, не погружаетесь под воду, то уже, конечно, здесь можно будет применять данный способ. Следующий момент – это расположение микрофонов в вашей камере. Если они совпадают за щелкой, замками на аквабоксе, то здесь уже может не подойти данный вам способ, и вам придется решать ваш вопрос как-то иначе. Да, конечно, друзья, есть крепление рамки, и к этой камере также шло крепление рамка, но оно не защищает так, как он защищает в данном случае от какой-то пыли, от дождя аквабокс. Я вообще потерял его, и оно из-за ненадобности где-то бросал, может, в машине осталось у друга. Но оно мне и не нужно на сегодняшний день. После применения данного способа, когда я сделал все манипуляции, сделал я их сам, не искал ничего в интернете. Я думаю, я не первый, не последний. Качество записи аудио вы можете посмотреть на моих роликах. На рыбалке, вот так оно записывалось, все записывалось в аквабоксе, все видео абсолютно, звук там хороший, за исключением там есть одно или два видео, где я не настроил громкость записи аудио, там есть в этой камере, друзья, функция настройки по 10-бальной, там 10 градаций, по-моему, когда можно настроить, у меня было настроено низко и записалось плоховато, но в основном пишется все хорошо и качественно. Итак, что же я, друзья, делал? Делал я, в принципе, ничего хорошего, так скажем. Сейчас я вам открою, я вам все покажу. Вы поймете все сразу. Я думаю, что я не первый, но я не видел, по крайней мере, на просторах интернета данного способа применения. И не искал где-то. Я сделал, как делают это обычные люди. Смотрите, вот микрофоны мои расположены по краям. Здесь я когда делал этот метод, я допустил ошибку, друзья. Что я сделал? Я насверлил отверстий. Здесь вот есть динамики. Я насверлил отверстий, где я их только мог. Под всеми отверстиями в камере. То есть, мне надо было высверлить только сбоку. Ну, можно внизу. Внизу было несколько отверстий сделать. То есть, хватило бы вот этих боковых отверстий. Сделал я их сверлом четверочка. Сверло довольно-таки не толстая. Это можно сделать в домашних условиях, взять любое сверло. Единственное, когда вы будете просверливать, необходимо делать минимальное усилие на аквабокс. То есть не сильно нужно давить. Достаточно дрельки, либо шуруповерта. Я вообще брал сюда тряпочку, вставлял, и можно просто немножко надавливая рукой. Сверло очень хорошо входит, сверлит отлично. Вот на примере видели, да? Вот, данный способ, ну, конечно, варварский, но когда я это сделал на рыбалке, я думал, как-то много отверстий. Да, на самом деле вы можете попробовать, когда будете делать, сделать несколько менее отверстий, то есть несколько попробовать записать аудио, посмотреть, как получилось. То есть вот это можно все запаять, оставить вот здесь два отверстия, например, оставить вот эти три боковые, и в принципе было бы достаточно. Вот эти сюда может попадать влага, но у меня пока не попало. Я снимал и под дождем, таким неплохим, не детским. И условия такие были довольно экстремальные. И камера не вышла из строя. Пишет достаточно хорошо звук. Он проникает достаточно этого. Я не снимаю под водой, поэтому мне не жалко аквабокса. Конечно, если у вас там нужны съемки под водой, то вам не подойдет. Если у вас недорогая камера, то что вам заморачиваться, если там у вас камера за 3000,
а Aquabox там стоит 600, 800, даже если 1500 он стоит, то я думаю, не жалко будет докупить дополнительный Aquabox и не заморачиваться, сделать несколько отверстий. Да, конечно, если у вас попадут динамики где-то под замки на вашем Aquabox, то тогда, друзья, уже уж извиняйте. Здесь этот метод не подойдет. Но метод работает, да, колхозный, я согласен, варварский, поэтому не всем подойдет. Если, конечно, говорить о дорогих камерах, то здесь уже вопрос может стоять по-другому. Вот если взять Sony, да, там вот у нас и плотнительная резинка будет стоять, и довольно-таки неприятно будет дорогую камеру, она не из дешевых, Aquabox точнее. Вот. Видите, здесь плотнительная резинка, которая держит камеру в Aquabox, не позволяет ему там болтаться. То есть, если мы сделаем здесь отверстие под микрофон, то здесь нужно будет либо серединку оставлять, ну, либо докупить дополнительно Aquabox, заказать может где-то на AliExpress, либо заказать рамку, потому как сама Sony камера, она защищена гораздо лучше, поэтому здесь вы сами должны решать. Если вас позволяют деньги там, либо методы, вы можете докупить рамку, то есть к Sony она подойдет. Sony защищена камера лучше, чем сама HDCam. Здесь вы видите сами отверстий очень много разных, и под динамики, и под всякие микрофоны, то есть отверстие довольно-таки серьезное. Камера пишет звук замечательно, когда она настроена, поэтому решайте сами. Если вам деньги позволяют, конечно, да, если оно там все дешево и не нужно делать видео под водой, то это все прекрасно. Данный способ позволил уберечь камеру, то есть вода, если вот правильно сделать внизу, она будет стекать, и внутрь она это редко когда попадет, и если попадет капелька-две, она не причинит никакого вреда вашей камере. Поэтому берем сверло, шуповертик, смотрим, где расположены динамики, делаем пробные отверстия, делайте отверстия небольшие, чтобы, ну, большое отверстие, оно, конечно, будет создавать больше процент вероятности попадания каких-то капель. А так, решили для себя, посмотрели, сделали, да. Потому что, ну, в основном YouTube пишет, там многие пишут, я знаю, на дешевые камеры, поэтому здесь беречь какой-то Aquabox, ну, купите дополнительный. То есть проблем в этом плане нету. Те, кто смотрят видео, они должны слышать автора. Пускай даже там будет, я не знаю, ну, ни о чем. Но хотя бы надо понять человека, чем он дышит, что у него в голове творится. Поэтому уж... Извиняйте, если вам видео показалось таким уж довольно грубым, и, скажем, оно опечалило вас, что вам придется дырявить ваш Aquabox. Ну, решайте сами для себя. Вот. Сама камера хорошая, замечательная. Брал ее только из-за того, что к ней есть пульт на рыбалке. Удобно пользоваться пультом, а не каким-то телефонным приложением. Телефон неудобно. Вот. Если мне пульт не нужен был бы, я взял бы какую-нибудь камеру Xiaomi. Ну, благо есть и камера Sony. Поэтому развиваемся, развивается канал, друзья. Я думаю, будем улучшаться со временем. Будут довольно приличные видео и качество этого видео. Но я же благодарю вас за внимание. Уж извиняйте, не судите строго. Это мой метод. Я не искал нигде. Я думаю, я не первый, не последний. Кому интересно, ну, качество записи, зайдите на рыбалку, на любой ролик, посмотрите. Вот. Единственное, когда вот в руках перебираешь в боксе, пишешь видео, вот этот скрежет, скрип, он очень-очень хорошо слышен на камере. Это вы можете посмотреть на любой рыбалке у меня. Там есть несколько видео, где я не отрегулировал звук. Здесь есть шкала громкости записи звука, и я записал очень тихо. Поэтому есть там такое видео, есть несколько моментов. А в основном все видео о рыбалке записаны на эту камеру, что в том году, что в этом году. И ранее писалось на вот таким вот методом. И этот способ работает, друзья. Поэтому определяйте сами, нужно вам это, не нужно. Ну, вот как-то растянул, думал, минуты 3 вложимся. Ну, в общем, на этом, друзья, все. Вы уж извиняйте. И кому... Может, кто-то уже применяет, вы тоже, друзья, напишите, давно ли пользуетесь данным методом, чтобы люди, которые зайдут смотреть видео, чтобы они понимали, есть ли вообще такие люди, которые применяют данный метод, данный способ. Кому-то да, кто-то может покрутит у виска, скажет, человек, ты чудак. Да не чудак я, конечно, парень веселый, поэтому мне не жалко. Aquabox он здесь может 1500 стоит, но... Что делать? Главное, чтобы было аудио. Когда есть аудио, и смотреть интереснее видео. Когда я решу снимать какие-то подводные моменты, рыбалки, там, и у меня есть такие видео, но записи я не выкладывал, потому как качество не очень хорошее, мутная вода. Для этого есть отдельные специальные камеры, которые снимают под водой достаточно хорошо.
Вот. Ну, друзья, определяйте сами, решайте сами. Буду благодарен, если поддержите видео лайком. Я же прощаюсь с вами. Всех вам благ. Спасибо за понимание, за поддержку. Не критикуйте сильно. В общем, всем пока. До свидания.